Всем привет, всем здравствуйте. Оля из Тампере, из Финляндии. Сегодня вот такой чудесный день. Мы так ждали, что какая погода будет. Финны ждут, что на Югануш, на день Ивана будет солнце, потому что праздник государственный. Вот такое солнцестояние, то есть сегодня ночь без заката. Ну и эта ночь полна гаданий, желаний. Девушки идут по полю, собирают 7 цветков, кладут их под подушку и ждут, что вот им приснится их жених, суженый, как говорится, ряженый. Ну и много раз плетут венки, да, заходят в воду и кидают этот венок, вот куда венок поплывет, оттуда, как говорится, жених и будет. Ну, вот эти все старые поверья, наверное, все помнят, и много раз, когда показывают какие-то фильмы, вот действительно девушки гадают. И вот этот дом строился 2 года назад, я снимаю, здесь был пустырь, и сейчас мы с Кею идем, я говорю: Кею, ты посмотри, какой шикарный дом. Да, конечно, забора нет, вот пока эти деревья поднимутся, здесь, конечно, спокойствие только с нам снится. Дети едут на велосипедах, кричат мимо, на машинах едут, тоже музыка орет. То есть вот эта тропа, где люди идут на берег, на пляж, это всегда тусовка. Ну и сегодня, конечно, праздник начался в 6 часов. Колбаса, булка, чё покрепче и так далее. Вот, пожалуйста, дуэт поет, если вы танцуете, танцшманц-прижиманцы. Ну и мы приехали с Кею из-за костра. В прошлом году просто шел дождь, и мы решили не ходить. Но в этом году вот такая шикарная погода. И, конечно, целый день мы сегодня ленились. Сегодня у нас действительно выходной день. Ну и Югануш сауна. Конечно, сауна — это самый вот такой момент в этот день. И много раз люди снимают дачи. Дачи сейчас самые дорогущие вот на эти дни. И собираются большими компаниями в складчину выпить, закусить, помыться. Вот действительно финское счастье. Ну и слава богу, что в моем спальном районе есть вот такие места. Да, этот пляж совершенно бесплатный. Вот будьте любезны, приходите, хотите лежать под елкой, чтобы не светило солнце, или хотите лежать на песочке. Видите, дети купаются. Ну, единственное, с собакой сюда вот нельзя. Ну, я считаю, что это правильно, где купаются дети и лежат. Конечно, собаку можно купать вот с правой стороны. Обычно, как говорится, есть вот такое место. Ну и если есть лодка, да, вот, пожалуйста, люди снимают это место. И у них эта лодка стоит, если они живут где-то рядом. Ну почему это место не снять? И действительно эти места распределяются в порядке живой очереди. То есть если ты подал заявку, ну вот жди, когда место освободится, тебе дадут номер, и ты можешь свою лодку сюда, как говорится, пришвартовать. Вода холодная. Я в Финляндии купаюсь насколько редко, но вода вот такая, чистая. И да, конечно, детям и холодная вода нипочем. Но, с другой стороны, финны закаленные, они и зимой купаются в проруби, поэтому вот такая вода — это для них норм. Ну и погода сегодня действительно, вот мы ждали, но будет хорошая погода или нет. Ну и большущее спасибо 2 моим подписчицам. Мне, девочки, очень приятно было постоять, поболтать, сфоткаться с вами. Жаль, что видео не получилось. Ну, ничего страшного, в следующий раз получимся лучше, и я вставлю эти кадры в видео. Конечно, здорово, что есть возможность вот так поболтать. Ну и Кеюшка встретил нашего соседа, тоже Митакулу Кукурула. Ну, это обычно вот такие финские разговоры ни о чем. То есть, да, люди здороваются, люди хотят, как говорится, поговорить, обменяться вот новостями. Ну и костер сегодня будет в 22 часа. И я вот смотрю, мужчина вот этот ходит, который будет руководить парадом. Да, огражден этот костер. И много лет назад они устраивали костер на воде, когда очень сухое лето.
И вот эта пожароопасность, конечно, да, нужно, чтобы все было вот так, не дай бог, эти искры полетят на сухой лес, и загорится лес, и загорится рядом дома и так далее. Ну и видите, вот такой дуэт поет. Они пели и в прошлом году, и в позапрошлом году, и костер в 22 часа. Ну и здесь вот, пожалуйста, можно купить колбасу, можно купить кофе, булку и так далее. Ну и многие пришли заранее. Вот девушка лежит тоже, видите, с собачкой. И вот эти стулья поставили, если кто-то не может стоять, вот присесть тоже можно. Ну и детям, конечно, раздолье. Можете себе представить, и можно купить сок, и булку, и колбаса, и костер, и купаться. Все 33, как говорится, удовольствия за один день. Ну и когда я вспоминаю, когда наши дети были маленькие, тоже точно все то же самое, все то же самое. Холодная сумка с бутербродами, с лимонадами, подстилка, мячик. И вот будьте любезны. Ну, видите, особо танцующих нет. Вот одна пара, я смотрю, танцующих. И за нами стояла молодая девушка с мужчиной. Дети просили, чтобы вот как бы вперед пройти, но они постеснялись попросить. И девушка взяла ребенка на руки. Ну да, дети, конечно, хотят видеть костер. Это для них вот такое, знаете, как говорится, всегда праздник. Ну и здорово, что вот эти места есть. Я знаю, что в любом спальном районе такое место есть, куда приходят финны собраться. Да, это праздник их. Они отмечали и будут отмечать. Это все-таки национальный государственный праздник. И если у финнов спросите, вот какой праздник для вас самый, ну это, конечно, Рождество, потому что многие Новый год не празднуют от слова вообще, они ложатся спать. Ну и, конечно, Югануш. И на втором месте Югануш, то бишь День Ивана. Многие даже к своему дню рождения относятся очень равнодушно. Ну, постарел еще на 1 год, как они говорят. То есть вот действительно такое есть. Именины тоже многие не празднуют, но зато Югануш, у многих есть бюджет на этот день. То есть они действительно готовятся. Колбаса должна быть обязательно, чипсы должны быть обязательно, салат картофельный должен быть обязательный. Ну, конечно, пивасик, сауна, веник, березовый веник обязательно. То есть вот все эти благи, как говорится, цивилизация. Ну и постояли мы с Кею 2 секунды вот здесь у костра. И я говорю: Кею, мне жарко. То есть, да, действительно, у этого костра тепло, вот так стоять, если стоять долго, конечно, уже хочется и сделать шаг в сторону. Ну и летит пепел. Здорово все-таки, что вот этот мужчина руководит парадом, если действительно, не дай бог, что у него наверняка есть огнетушитель. Моя соседка Майя много лет была вот в нашем районе Пухайохте, то есть она руководила сообществом наших, как говорится, жильцов, вот район, где живу я, Лиалахте. Ну, Маечка сказала, что очень много работы, очень много бумажной работы, вывоз мусора и так далее. Она вот 2-й год уже как отказалась от этого. Кто сейчас руководит парадом, я не знаю. Но вот Майя занималась, и она сказала, это кажется так, что делать вроде как нечего. Но работы на самом деле не початый край, потому что, да, начиная вывез мусора и кончая устраивание вот этих праздников. Позвольте, народ, всех поздравить с Днем Ивана. Хаушка Югануш или Илойста Юганушта или Раухалиста Юганушта, как бурно вы отмечаете. Мы, конечно, пришли с Кею домой, я сажусь сделать озвучку этого видосика, чтобы выложить его завтра в 6 часов по Финляндии. Ну и мне безумно понравилось, что действительно вот так спокойно в этом году. Да, иногда много подвыпивших и, знаете, какие-то компании непонятно орущие. Но в этом году настолько спокойно. Я считаю, что да, конечно, можно выпить. И можно прийти на праздник, и все это я понимаю. Ну, не надо, да, свинячьего визга напиваться. Пожалуйста, подпишитесь. Если смотрите еще без подписки, пожалуйста, напишите комментарий.
И помните, спустившись с правой стороны в инфобокс, вы попадаете, и там всегда у меня есть ссылки на мои плейлисты, ну и, конечно, АСМР канал, где вот такой релакс, спокойствие и расслабон. Позвольте еще раз всех поздравить, не хворайте. Tuota talosta. Eikö se Tania se Tossa. Hienosti ajattelet. Jätkäkää vettä.